Ну что, всем привет. Сейчас я закрою собой какую-то часть входного света и начну рассказ. Вот такой вход. Не знаю, как правильно сфокусироваться, но вроде видно на ладошке. Что интересно, она получилась весьма крепкая. То есть я бы, не знаю, там, ударил бы в стенку, но я не могу это сильно сделать, потому что тут это лед. Ай, немножко больно. Вот я лежу в полный рост, при этом тут у меня еще вот столько расстояния под голову, то есть локоть. Сверху надо мной вот такое отверстие, сейчас фокус возьмем. Оно не такое большое, как может показаться. Оно тут неспроста. На стенах видны черные точки. Это сажа. Я попытался протопить помещение всякой гадостью, и оно дало сажу на стенах. Потом это все заделали. Ладно, самые красивые кадры получаются вот с такого ракурса, наверное. По крайней мере, мне так кажется. Сейчас на улице в районе 3-4 градусов мороза. Я попробую протопить маленькой печкой из консервной банки. Ну, точнее, банки из-под кофе, но это не важно. И посмотреть, как изменится температура. Я смочил чуть-чуть розжигом. Чуть-чуть смочил розжигом. Скажу честно, больше изменения температуры, хотя термометр лежит вот здесь, я буду оценивать субъективно. Потому что мне, честно сказать, весьма холодно. Я, не так, чтобы тепло одет. И в этом будет заключаться некоторая честность этого эксперимента, потому что я, скорее всего, не смогу находиться тут все видео, потому что я замерзну или там не замерзну, но больше я буду пытаться субъективно оценить тепло или не тепло. Блин, барахло, розжиг, слишком легкий. Не удалось развести костер в банке. Может быть, дырки в банке были маленькие, может быть, розжиг барахло. Сейчас здесь плюс 6 уже. Ну и, как вы видите, я снял ковтение, чтобы остаться в футболке и показать, насколько этот маленький костерок приятно греет эту иглу. Честно, я до конца не верил в задумку. Держи, я бахну. Бахну. То есть я не знал, что из этого выйдет, будет ли оно вообще работать, будет ли оно гореть. Барахло чуть-чуть развалилось. Не будет ли гореть. Но я приятно удивлен эффектом. То есть, да, это костер маленький, он быстро потухнет. Если бы тут была Надья, она бы воняла, дымила сильно. Но вот, слушайте, тут приятно. Чуть-чуть дыма есть. Да, дым еще не полностью уходит вверх, да, чуть-чуть все-таки есть маленькая тяга и сюда, но очень приятно. И слушайте, я в футболке. Если это все чуть-чуть переиначить, чуть-чуть там дооборудовать кострище, сделать его, может быть, чуть-чуть повыше, вот где-нибудь вот здесь, там, не знаю, какой-нибудь подвес, чтобы там огонь сразу вверх уходил, а здесь были только угли, то, может быть, здесь даже можно будет очень приятно спать. Тут красиво, это непередаваемо, тут реально светло, красиво. Вот я даже могу сейчас фонарик погасить. Вот фонарик, я его гашу, тут светло. Сейчас в районе 8 вечера. Ладно, верну фонарик. И все это время я в футболке. Ну что, фигачим. На. Вот сюда. Наружу.